все приехала временно. Мы живем в городе Верхний Непрост, чтобы ты понимала, это 16 тысяч населения. У нас из развлечений только АТБ. Надо мучить бизнес. Четыре способа разбогатеть. Нелегальные кредиты. Вот почему я обожаю полякам. Я, конечно же, соглашаюсь. Контракты полились. Я таких денег в руках не держала. Я хочу расти, я хочу развиваться, я хочу, чтобы обо мне знали в этом сила, в этом мурашки, в этом масштаб. Когда вы начнете зарабатывать свои деньги, Подумайте о финансовой грамотности. Потека это не так страшно, как людям кажется. Мы лучшие в мире, мы украинцы. Но нами восхищается весь мир. Я не хочу ни от кого зависеть. В чем масштаб? Это зас... бабки. Чья-то середина, твое начало. жіночий бізнес і жіноче лідерство. Ми перше покоління, хто голосно заявляє цьому світу про свою силу і не робить це методом боротьби або доказування ми створюємо. ми створюємо бізнеси, масштабуємо їх, створюємо свої імперії, ми змінюємо правила гри. Ні, не так. Ми створюємо нову гру. Можливо, трошки емоційнішу, можливо, трошки м'якішу, але ми показуємо так свою силу. Ми виховуємо дітей через власний приклад. Ми ростимо себе, навчаємось, розвиваємо, займаємося своїм тілом, своїм душою і робимо це все одночасно. І сьогодні в гостях у мене справжній лідер жіночий Наталя, яка пройшла шлях від заводу до свого бізнесу, що має 5 офісів в різних містах Польщі. Як ти думаєш, наступає час жінок? Вообще, я с этим категорически не согласна. Хорошее начало. Как тебе такое? Отлично. И я вообще считаю, что вот в последнее время в нашем поколении почему-то сила женщин. Вот женщины молодцы, женщины классные. Но почему мы не учитываем, когда, допустим, война в Украине началась, что 70% парней стали на защиту своих женщин, стали на защиту своих детей, стали на защиту своей родины. И мы как бы не учитываем силу мужчин. А почему? А потому что мужчин воспитывают в основном женщины с детского садика, прививают им свои какие-то э, женские, да, там, феромоны и так далее, но де-факто сила женщины в ее слабости, в умении договориться, в умении быть эластичной, э, поддерживать, и это тоже правильно, и даже в бизнесе мне, допустим, это очень сильно помогает, когда я сотрудничаю с теми же поляками, им, им нравится то, что э, мы милые, мы открытые, мы улыбчивые, мы легкие, зачем вы... вы... Уже да, <связывая> да. Не без этого повлиртовать где-то можно <связывая> с хозяином. Это тоже, тоже работа, рабочая схема. Но э, почему-то мы вот огромный рюкзак на себя надели, мы должны хреначить по 12 часов, мы нужны, мы должны, мы должны. И девушки сами верят, ну в это я так не считаю. Мой путь был сложным, мой путь был разным. Но важно в себе вот эту кошечку сохранить, я считаю, и вот эту женственность. Это очень Классно. важно. Ты приехала на взвод, коли тобі було 18 років у Польщу. Да. Скажи, будь ласка, взагалі звідки тобі пришла така ідея, чому ти прийняла таке рішення і ти розуміла, що це тимчасово? Да. Да, я, як і всі, приїхала временно. Тому що в Україні я вчилась на бухгалтера, кстати, закінчила з красним дипломом, но коли мені сказали, що я буду заробляти максимум 5000 гривень, я така Всем спасибо, всем пока, я на клубнику. Я умотала в Польшу изначально, вообще, самая первая работа, я собирала яблоки. Я собирала яблоки, чтобы вы понимали, огромное вот такое поле. Я, короче, собираю эти яблоки, третий день работы. Я алкаш-поляк и еще там несколько поляков. И они такие... Ну, українка вообще проша ми до відзення, типу, уволив мене з ага. яблок, а алкаша оставив поляка. Я говорю, а чо? Говорить, так йому менше платити надо, чим вам. Я говорю, супер, спасибо. Потом подружка рассказала, что есть работа на заводе, голландская фирма. Мы упаковывали и сортировали живые цветы. Mm -hmm. Там я познакомилась с Полькой, Агнешка. И я начала у нее расспрашивать о традициях, о кухне, о том, что им нравится вот вообще полякам. Я хотела узнать больше о их культуре, о них как о личностях, как о людях, как о нации. И изначально, когда я думала, ты сейчас на полгодика приеду, подзаработаю копеечку, может, какую-то кофейню в Украине открою, что-то такое. А потом я с этой полькой так разговорилась, мне так как-то понравился и город, и культура, И мы с ней ездили, я помню, на Пасху к ней домой, у нее огромный... Боже мой. Да, да, она меня пригласила, она говорит, давайте ты познакомься с моей бабушкой, с моими родителями, все. Мы сидели за таким семейным столом, я вот ломаным украино-русским, таким дзенькуя, да, видзеня, таким языком. Я начала узнавать их традиции, и мне так сильно понравилось, я поняла, что я могу развиваться, где в Украине я подрабатывала официанткой, Как бы работа была супер тяжелая, работа по 12 часов, ты зарабатываешь копейки, смысла в этом нет. А здесь я просто видела перспективу. Мне казалось, что здесь я могу развиваться, здесь я могу как-то свои умения реализовать, но еще в тот момент я не понимала, как. Я просто знакомилась вот с традициями, с языком, с культурой, и потихоньку, полегоньку обрастала какими-то связями, знакомствами. И так начинался мой путь. Я знаю, що ти на свій перший бізнес взяла кредит да. 15 п'ятнадцять тисяч злотих. Да Слухай, ну це дуже відважно. Я тобі О, да. <плес> да. Чи тобі було страшно, і що тебе на це взагалі надихнуло? Ой, безумно, безумно! Но это был 2019 год, чтобы ну, 150 тысяч гривен, 15 тысяч злотых, я таких денег в руках не держала. У меня папа строитель, мама э, медсестра, мы живем в городе Верхний Непроск, чтобы ты понимала, это 16 тысяч населения Днепропетровской области. У нас из развлечений только АТБ. Я я в Днепре три раза, три или четыре раза была. Ну то есть я для меня большой город, большие деньги вообще ого в общем ситуация я сижу и такая надо мучить бизнес начала просчитывать взяла и я такая взяла листок А4 взяла карандаш и такая надо расписать у меня было я помню караоке бар Это моя была идея, потому что я думаю, что девочки випили, закусили, ну, куда не е? Не е? я караоке. Е. Е. Думаю, буду наші україн мовні пісні, буде цікаво. І другий момент це агентство по нерухомості. Не спрашивайте, как эти две параллели <рисот> просто в этой голове вообще зашли, но я не знаю. И я начала писать на их в Facebook. Ребята, есть бизнес-идея, денег нет, мне нужно 15 тысяч злотых на реализацию, кто готов мне позычить деньги? Тупо на Фейсбуке в разных пабликах. Клянусь, как сегодня помню, начала в чатах, в и везде писать. И какой-то парень мне отвечает в личные сообщения, что он сотрудничает с банком. Там есть менеджер, Полька, который выдает нелегальные Кредит. кредиты нелегальные. без карты побыта. А у меня карты побыта нет, дай бог виза была, ну как бы... И он такой, стоимость моих услуг 2000 злотых, ты мне плачешь, мы подъезжаем в банк, ты оформляешь все документы, подписываешь, и на следующий день рабочий у тебя на карте 15 тысяч злотых. Что то тут пахнет керосином, если да. <свят> Но я, конечно же, соглашаюсь. <свят> я такая, херня какая-то, но ну, я готова. <свят> <Okay>. <свят> ну, поехали. Меня... Чтобы вы понимали, сажают в ягуар, черный какой-то, непонятный, затонированный, забирают меня из дому подвозит меня к банку, я в шоке, я работник завода, 1200 злотых зарплата, я в каких-то H&M заробежка, зар еду в той банк, шок полнейший, на меня как будто бы весь банк смотрел, типа, что ты сюда пришла, Но мне тогда так казалось, у меня аж банк это то так сузился до момента, что все на меня смотрят, а так все камеры просто, я, короче, иду, к этой девчонке, она мне говорит, попрошу о пани паспорт, там, довод особистый, туда-сюда, я ей отдаю паспорт, как бы, э, ну, в полном недоумении. Она мне что-то рассказывает на польском. Я половину вообще не понимаю, что она мне говорит. Какие-то юридические термины, какие-то там 7-8% годовых. Я думаю, каких годовых вообще? А мне 20 лет, какие годовые? Я коммуналку ни разу не платила. Не знаю, куда еще вплачивать, господи. Мы выходим оттуда. И он говорит, на следующий рабочий день деньги будут на счету. А сейчас давай рассчитаемся. Перед транзакцией. Mm -hmm. Я ну, чтобы ты понимала, просто вот так вот собирала 4 месяца, грубо говоря, там, эти 2000 злотых, у меня вот так руки трусятся, я ему даю, говорю, может, поторгуемся? Он говорит, я ни с кем не торгуюсь, я ему вот так вот отдаю, наш парень из Киева. Вот я ему вот так вот отдаю эти деньги, у меня вот так вот все внутри дрожит. Он говорит, извини, мне надо по делам, поэтому типа домой сама, завтра все будет, не переживай, с 9 утра ожидай. Я, короче, на трамвайщике так вот, и просто уже план действий, думаю, так, но ну, сколько человек может есть мивину, интересно, вода и мивина, в принципе, нормально, за жилье, ну, можно, думаю, если шапочку продать где-нибудь, ну, то есть денег нет от слова совсем, я еду на трамвае, я непонятному человеку, которого вижу первый раз в жизни, даю 2000 злотых, и просто он уезжает, на каком-то Ягуаре. Я даже, я даже номеров не запомнила. А, еще самое интересное, когда я выходила с банка, он говорит, ну смотри, плати, не подведи меня, а то я тебе пальцы, говорит, буду по одному вырывать. Нормально? И же мне угрожать начал. Я говорю, у меня их 10, я боевая, говорю, мне пофиг, 10 дней еще могу прожить. Да. Да. На следующий день мне слава тебе, Господи, я вот так вот обновляла банки каждый божий день. Вы не представляете, я посидела, я постарела, наверное, ну, не знаю, лет на 10. Я, короче, обновляю банк, и мне приходят мои 15 тысяч. Господи, Боже, я уже сижу. Вот так, ну, с меня весь пот вышел, мне кажется, килограмм на 5 похудела. И я такая, у меня все, транзакция за заакцептована, все нормально. Пришли, да. Сейчас у Натальи 5 офисов. Это Вроднослав, да. Познань, Лоц, э, -франшиза. Варшава франшиза. як как ты вот, с троллейбуса до такого масштабного бизнеса? Какие твои решения были ключевыми? Ты знаешь, самое интересное, когда я людям рассказываю, что я с первого раза, вот первый бизнес, и он первый взлетел, мне вот многие не верят. Mm -hmm. Я работала на таком энтузиазме, мне было так интересно вообще узнать мир недвижимости, обретать как бы новых знакомых. 15 тысяч на руках. Я такая, ну, логично было бы взять офис. Думаю, чтобы приходил клиент, чтобы было красиво, чай, кофе. И ты знаешь, я так смотрю, я не знаю, я очень верю в Бога, и мне кажется, вот как будто Бог в этот момент мне начал помогать, если честно. Вселенная, не знаю, каждый называет, да, по-своему. Просто когда вот был вот запрос такой, я хочу открыть свою фирму, все одно за другим. Я беру офис. Хозяин этого, этого офиса мне говорит, два месяца абсолютно бесплатной аренды. Абсолютно. Я нахожу бухгалтера, а мне бухгалтер говорит 50% скидки на мои услуги за три за три месяца. Вот почему я обожаю поляков. Я всегда им буду благодарна, потому что они мне помогли. Вот просто у меня были мурашки по коже. Честно. Я нахожу хозяев для сотрудничества, а даю им свой КРС. И они, а, пани, типа, только отложила фирма. Я говорю, да, я только открыла фирму. Класс, развивайся, молодец, 20 лет говорит, мы поляки ленивые, а вы украинцы. Бомбите рынок, говорит, топите, я, я в тебя верю. И просто контракты полились, люди начали сами приходить и говорить, есть такая украинка в Обросове, которая быстро находит клиентов наших же. И задача была наших ребят заселять в квартиры, как бы переводить договор аренды, и я была как и переводчик, и посредник, я делала фотографии, видео и так далее. И самый интересный контраст жизни, вот просто хотите вставить и хотите нет, когда я разговариваю с миллионерами, мультимиллионерами, миллиардерами, с поляками, у которых куча собственных недвижимостей. У меня был поляк-юрист, хозяин, который за руку с Дудой здоровался. Он просто знал президента Польши, он с ним играл в теннис каждые выходные, и он с ним был в шикарных отношениях. И он такой, мы же, панище, напьем кавки, а как там в Украине, а чешистку в пожонку. Когда началась полномасштабная война, он четыре месяца мне разрешил не платить вообще за аренду, за субаренду. И он сказал, это мой вклад в помощь в Украине. И когда приходит наше чудо, десь там під Полтавою воно жило. і отут Келвін Кляйн, отут Гес обязательно, отут Бершка, отут Зара. Він приходить і починає, А чому балкон не в ту сторону відкривається? Ну і ремонтик тут у вас. Я вже стою і думаю: твою мать, як тебе не прибити? Но я здержувалась. И по нарастающей начала работать сарафанное радио, мне стало мало Вроцлава, я поехала с ну, уже в Познань, в Лоц, э, в Катовице мы начали там развиваться и развиваем конкретно субаренду. То есть мы берем многогабаритные квартиры, трех-четырехкомнатные, сдаем их по комнатам. Каждая комната закрывается на ключ. Есть одно-двух-трехместные комнаты. Можно с детьми, можно с животными. И э, люди проживают абсолютно без кауций. То есть вот такой способ. И без кауции еще все равно им что-то не нравится, что обязательно, что ж не подходит, не так. И ты думаешь, да -мо, да за что. приїжджають от этой Mazda своей полугнилой и начинают мне вот этот концерт. Ой, сколько у меня с этими людьми ситуаций, господи. То один звонит в 6:00 утра и говорит: "У меня в латке было 10 яиц. Литка у меня одну украла. <laughs> Сделайте что-то с литкой, бо я не досчитался одного яйца. Мне нема за нема як позавтракати, Нормально?" Один коноплю выращивал у меня на балконе. Один у меня с придурок с моста спрыгнул, бо у него неразделенная любовь. Ногу сломал, что вы думаете. Три, три месяца в больнице пролежал. Приходилось наведовать, бо у него у придурка никого нету. Все в Украине. Подрался с женой, короче. Вот это иногда слушаю просто. Санта-Барбара. Тогда нам надо камеру скрытую ставить. Я вам говорю, там материала будет вот так, на год вперед. Поэтому вот коммуникация, умение договориться и полетели, взлетели. вас зараз в напрямку 158 квартир і у вас працюють 12 сотрудників. Mm -hmm. Скажи, будь ласка, тобі тяжко було делегувати? Ось вот так я бачу, що ти з душою відносишся. Mm -hmm. Це було тяжко? Так, да, да, дуже. Поначалу, на самом деле, було дуже тяжело. І значально, как бы, мені казалось, що ніхто не зробить краще, ніж я. Mm -hmm. вот, мені треба проконтролювати, мені треба знати всі процеси і етапи, вообще, як це все відбувається. Потом, честно скажу, у меня есть девчонка, которая дольше всех работает, а 1 апреля будет ровно 5 лет. Угу. И вот когда я ей доверилась, я поняла, что человек тоже горит. Если он нормально зарабатывает, если он сидит в хорошем офисе, если у него достойное э, как бы к нему отношение, я отношусь к нему безумно уважительно, с благодарностью. Я никогда не буду кричать, материть, посылать сотрудника. Я всегда буду пытаться договориться, потому что и мне, и сотруднику выгодно это как бы ему выгодно классное рабочее место, где ему хорошо платят, мотивируют, где он может расти. А мне выгоден такой сотрудник, чтобы он на меня работал. Я клянусь, не понимаю вот этого, когда люди говорят, ненавижу свою работу, ненавижу то, что я делаю. И я, во-первых, вопрос, почему ты ничего не меняешь? А к тебе лично, да, к человеку. И у меня вопрос к работодателю: почему ты делаешь такие ужасные условия работы, что человек, ну, в микро даже, в микро, макро компании, неважно, не может себя, наоборот, реализовывать, быть креативным и, наоборот, показывать какие-то идеи? На самом деле у нас ребята сами, э, все практически студенты там до 26 лет, и они сами дают крутые, классные, креативные идеи, которые мы подхватываем, естественно, за эти какие-то там плюшки, вознаграждения и так далее. Мы просто хотим понять. Дать понять человеку, что мы работаем в симбиозе, мы mm -hmm. работаем в команде, мы работаем на одно дело, мы коллектив, мы семья, и я хочу это прививать. Да, люди некоторые отпадали, некоторые не понимали нашей политики. Да, некоторые люди там э, садились на голову или еще что-то. Было, конечно, было все было, э, но я все-таки придерживаюсь лояльности э, в общении с людьми. Э, люди, которые понимать, насколько этот сложный труд, э, они будут тебя уважать просто за то, что ты делаешь. И они будут к тебе тянуться. Я вот в это больше верю. Я знаю, что у тебя пару властных квартир в ипотеке да. и пару машин в лизинге. Да. Э, у Наташи очень хорошая машина. Я видела. Расскажи, пожалуйста, для наших глядачей, как ты это сделала? Какие есть, возможно, подводные камни? Как кто -то, может такой так само взять и квартиру в ипотеку и машину близнеца. Да, смотри, у меня э, изначально, когда мы росли, росли, развивались, э, был какой-то капитал определенный. Скажу честно, очень э, важный момент даже для молодых предпринимателей. Услышьте меня, когда вы начнете зарабатывать свои деньги думайте о финансовой грамотности. Не делайте, как Наталья Дмитриевна, <свят> и не начинайте скуплять все нафиг подряд, то, что вам нафиг не надо. Я просто на... я сходила с ума, ты поняла? Я почувствовала деньги. <свят> Боже мой, я тупо 10 сумок каких-то непонятных, 30 каких-то непонятных пару обуви, еще какая-то байда. И слава богу, <свят> меня родители немножко встряхнули, и они говорят, Наташа, давай куда-то вложим действительно то, что может приносить какую-то прибыль в будущем. Потому что я уже все, я уже всех кальянами друзей угощаю, я уже там украшения себе понакупляю. Ну, короче, у меня уже сдвиг по фазе начался серьезный. И я взяла одну квартиру в ипотеку для родителей. Это был первичный рынок, uh -huh. э -э был 10% свой э -э вклад властный, свой взнос. Э -э потом я ну, просто поняла, что даже там через 10-20 лет ее можно очень выгодно продать. Очень выгодно, на самом-то деле. И на самом деле ипотека это не так страшно, как людям кажется. Люди думают, о боже. По, -по факту. 30 роков рабство да, да, А по факту то же самое рабство у вас будет при аренде. Только вы будете чужому дядьке отдавать, а то чужому а, банку А, а дядька, дядька будет платить да, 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 да. А дядька свой кредит да. По факту. У моего праца, угу. по факту, карта побыта, первый взнос... 10, 20, 30, 40 процентов, сколько у вас есть. Минимальная заработная плата 5,5 тысяч нетто на руки ежемесячно. Идете в банк, берете кредит. М-банк очень советую, они дают всем подряд, им вообще пофиг кому давать. М-банк там за рекламу не заплатит. И да, я взяла три квартиры, одну для родителей, одна как инвестиция, и одна квартира, в которой я живу, и Одну машину я подарила родителям, мне было это очень важно, это боже, такая боже, боже, галочка. Боже, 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 ну да. да, это было для меня очень mm -hmm. важно это сделать. А вторую машину, вот, на которую я приехала, что ты говоришь, нормально, да, да. <laughs> то это я взяла для себя, мы брали с моим бывшим молодым человеком. А расскажи мне, пожалуйста, а что для тебя взагали финансовая независимость? Я скажу чесно, сейчас огромний процент дівчанок, просто даже моих погодок, моих знакомых, э за счёт парней живут, за счёт мужей, парней. Я перебью над Скажи, сколько тебе років? Просто скажи в камеру. Віки? 26. <звілу> <звілу> <п я> <п я> <п я> спасибо, спасибо, спасибо. <'я>, <'я> <п 'я> Каждый движется в своем темпе. Не-не-не, вот так обесценивать себя нельзя, девочки, нельзя. Вот, например, разработчик GTA, ему 20 лет, и он мультимиллионер в журнале Forbes. А он просто интернет-игру разработал. А, внутри, а стримеры, а блогеры сколько зарабатывают? Это ж вообще немыслимо. В общем, по поводу финансовой независимости, я, допустим, очень сильно к этому стремлюсь из-за того, что ну, скажем откровенно, я девочка симпатичненькая, были как бы очень много запросов, там один парень просто умирал за мной из Одессы, я помню, там у него очень богатые родители, и он, все, машина, квартира, там все для тебя, диаманты, бриллианты. Я говорю, сонечка, я никогда не буду танцевать под музыку, которую я не заказывала. Запомни, я буду заказывать музыку, под которую я буду танцевать. Он такой, в смысле, это другая бы, уже бы, на твоем Вместе. я говорю я не привыкла я так не люблю я так не хочу не знаю стрельнет тут не может в голову через два года он тебя просто вышвырнет из дому и ты кто и, и, и чего ты достигла? и что ты конкретно умеешь вот, вот просто вот в сухом остатке какие ты знаешь языки какие у тебя хобби а чем ты интересуешься? А чем ты можешь похвастаться перед своими детьми? То, что ты в фитнес-залы ходишь, на массаж ходишь, и что ты такая вся классная, ты таких классных, как ты, вон, миллион. Через 10 лет тем, кто будет 26, они будут моложе, они будут ухоженнее, подтянутее, красивее. Это факты жизни, и ты ничего с этим не сделаешь. Ходи, не ходи к косметологам, водой холодной умывайся хоть каждый день. Все равно ты будешь старее, чем девочки, которые моложе. Ну, поэтому я не хочу ни от кого зависеть, ни от родителей, ни от парней, потому что я понимаю самоценность, я понимаю, что у меня есть качество и задатки лидера, я могу вести команду, я могу масштабироваться, я от этого кайфую. Я

Uh, девочки, а вы знаете, что главный дизайнер Stone, Stone Island, главный дизайнер, это, это мировой бренд, который носит весь мир, украинец. Как оказалось, главный Брендстон Айленд, вы же знаете, да, украинец. Это он дизайнер, эта одежда, это он это придумал. Нами восхищается весь мир, и я хочу, чтобы кто-то восхищался мной, и это нормально. Я хочу расти, я хочу развиваться, я хочу, чтобы обо мне знали. В этом сила, в этом мурашки, в этом масштаб. В чем масштаб? Я не знаю. Можете вырезать, сосать за бабки. Ну, реально. ну в чем? Четыре способа разбогатеть. Четыре способа разбогатеть. Запомните. Запыль. Первое ⁇ это наследство. Мне его не дали, поэтому я минус. Второе ⁇ это воровать. Но надо это делать профессионально с умом. У меня это вряд ли получится. Третий момент – это много работать, это развиваться в своей нише, и это быть лучшим в своей нише. А для этого надо очень и очень много знаний, накоплений, и для этого нужно каждый день быть лучше, чем вчера. И четвертое – это сосать за бабку. Вот кто же выбирает? Другого не дано. Запомните, есть четыре вида, вот как можно разбогатеть. Не дано другого. Вот тупо не дано. Если тебе не дали наследство… Если ты не такая, или если ты этот, то работай, хренач, доказывай, каждый день доказывай. Потому что у нас есть это в нашей крови, у нас, я верю, что мы во многом лучше. Усик это доказал, ну вот даже вот человек, который всю жизнь занимался спортом, с какого-то села забитого, чемпион мира, мира. И на, людей, и на такого человека равняются, ему аплодируют стоя. И я хочу быть следующим, на кого бы равнялись и аплодировали стоя. И это масштаб, это величина. Но я к ней иду, я знаю, что так это будет. Но сидеть дома и ходить на массажики, это, наверное, удел просто слабых. Не мой. Яку пораду ты сама себе дала, эти 18 летней девчонке на заводе? Ты все делаешь правильно. Развивайся в своем темпе, в своем ритме, не обесценивай то, что ты делаешь, ты все делаешь правильно. Просто нужно знать, что чья-то середина ⁇ твое начало. И нужно сравнивать с собой себя каждый день, не с кем-то. А вот есть же блогеры, у которых там столько-столько подписчиков, а есть охваты лучше, а есть подкасты ярче, а есть у кого аппаратура, а есть у кого внешность, а то, а это. Никогда не позволяй никому и себе в том числе обесценивать свои заслуги. И ты все делаешь правильно, и оно выстрелит, и ты сможешь, и ты будешь лучше в своей нише, просто двигайся в своем темпе. Ты как будто мне не сказала. Супер спасибо, что вы меня я напросилась, а вы меня пригласили. Напрашивайтесь, всех, пожалуйста. Я просто, э, ну, очень часто вот обесценивала много, знаешь, mm -hmm. и обесценивала какие-то свои поступки. И когда мне такие, то Ты 14 тысяч подписчиков, и я такая, боже мой, за 6 лет 14 тысяч. Люд, люди yeah. уже yeah. по 50 по 100, знаешь, а мне mm -hmm. когда то мой знакомый говорит, а сколько населения твоего Верхненепровска, твоего mm -hmm. села, и я говорю, 16 тысяч это население твоего села? Говорит, ты, ты, понимаешь, это население села, в котором ты родилась, за тобой наблюдает, смотрит, комментирует, им интересна твоя жизнь, как ты развиваешься, а ты этого обесцениваешь, потому что, а вот у кого-то, знаешь, нельзя так, нельзя. Каждый двигается в своем ритме, в своем темпе, и его ритм и темпы очень правильный и очень важно Я тобі дуже дякую за цю щиру натхненну роботу. Мій оператор Іра, як завжди, плакала. Я вдохновилася. Спасибо. Я дуже надіюсь, глядачі, що це так само буде для вас надихаюча розмова. Ми вам дякуємо. Підписуйтесь, пересилайте тим, кому це потрібно почути. Коментуйте, ставте лайки. До скорых встреч. Да, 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 давайте, поддерживайте наших. Наши должны наших поддерживать, поэтому обязательно подписывайтесь. Будем вас ждать. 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 Ждать.